джилики, короче, ребята спрашивают вообще для чего ПВХ-мембрана. Если я что-то там забуду, напишите, поправьте. Для чего используется ПВХ-мембрана? Это кровля, это бассейн, это резервуар для воды. Э, бассейн причем э, можно для технической воды и можно еще лайнер так называемый. Это будет там голубая для мембраны, Вот да. в аквапарках да. это ПВХ-мембрана? Это все то же самое водоем и даже вчера я был на одной фабрике мебельной чтобы ты понимал я спрашиваю что это такое ну видишь это пвх мембрана они говорят ну пвх мембрана я говорю для чего она в мебели вырезана такими квадратиками как как подстилка для того чтобы когда ты ставишь посуду чтобы не намокала мебель понял ну, даже там я вот удивился бассейна будем предлагать бассейн но ну, бассейн весной вот мы весной завезем э, голубую э, для резерва для емкости для водоемов для гидроизоляции фундамента для полной потому что от этого шиповидка которая вот считает, она не дает стопроцентную гидроизоляцию то есть она, и она используется только на вертикально а вот снизу Понял? А за счет того, что ты там делаешь нахлёст, и там вода, если уровень воды поднимется, то ну, все равно пойдет вода. А есть мембрана у нас туннельная, которая фундамент, либо подвал полностью окутывает. Я снимал, черная. такая, И она дешевле, чем ПВХ. Так что звоните, обращайтесь. Константин Мирогрупп. Надо раскручивать ПВХ-мембрану на Анжелике. Там ребятам.